Доброе утро, это новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Совместные усилия ⁇ важный элемент в борьбе с терроризмом и в преодолении вызовов, с которыми столкнулись Украина и мир. В этом мнении сошлись президент Украины Петр Порошенко и вице-президент США Джозеф Байден. Вице-президент США подтвердил, его страна имеет четкие доказательства того, что ракетный выстрел по малазийскому борту был сделан с территории, контролируемой боевиками. Президент Украины выразил благодарность Джозефу Байдену за последовательную поддержку Украины Соединенными Штатами. Президент США Барак Обама обсудил катастрофу Бонга с главами ФРГ, Британии и Австралии, сообщает Белый дом. Великобритания, как и США, склоняется к мысли, что Бонг над Украиной сбили сепаратисты. Как заявляет Лондон, есть доказательства, которые свидетельствуют, что самолет был сбит ракетой земля-воздух, запущенной из района неподалеку от населенного пункта Торрес на территории, контролируемой сепаратистами. Дэвид Кэмерон и Барак Обама высказали за независимое расследование катастрофы лайнера и решили оказать давление на Россию в последующей неделе, если не будет деэскалации конфликта на востоке Украины. ОБСЕ призывает провести независимое расследование крушения Боинга 777 Малайзия Airlines и предоставить экспертам доступ к месту трагедии. Сегодня окончательно будет сформирована делегация, которая отправится на место катастрофы самолета. Кроме того, постоянный совет ОБСЕ выразил поддержку усилиям трехсторонней контактной группы по созданию условий для прекращения огня в Украине. Вокруг места падения Боинга создадут 20-километровый квадрат безопасности. Об этом договорились участники трехсторонней контактной группы, сообщает глава СБУ Валентина Наливайченко. Во внеочередных переговорах, которые инициировал президент Украины Петр Порошенко, приняли участие, кроме украинской стороны, представители России и ОБСЕ. Наливайченко, в частности, отметил, что это позволит прежде всего найти и опознать тела, а также передать их родственниками. Террористы вывезли с места крушения Боинга 777 24 тела погибших в неизвестном направлении, сообщает на своей страничке в соцсети советник губернатора Донецкой области Константин Батошский. По его словам, после окончания работы спасатели и криминалистов боевики подъехали на грузовики и забросили останки людей в кузов. На вопросы не отвечали, спасатели оттеснили с оружием, сообщает Батошский. Ответственность за сбитый на востоке Украины Бонг лежит на России лично на Владимире Путине. Об этом в эксклюзивном интервью БТБ заявил американский эксперт по вопросам безопасности Томас Николас. Он подчеркнул, что сепаратисты на Донбассе подотчетны Кремлю, и именно Москва снабжает их оружием. В то же время после последних событий России станет крайне тяжело наладить отношения с любой страной мира, считает эксперт. Я считаю, что ответственность лежит на России, потому что сепаратисты, которые запустили эту ракету, подотчетны Москве. Их снабжает Москва. Ответственность лежит на России, независимо от того, россияне ли непосредственно стреляли. Именно военное вторжение России в Украину сделало возможным подобные ситуации. Ответственность лежит на Кремле и Владимире Путине. Запад не может сделать ничего для того, чтобы вернуть самолет. И я не знаю, будет ли ужесточать санкции. Но русским определенно станет тяжелее жить в мире, потому что международная политика опирается на много вещей, включая доверие, уважение, уверенность в том, что партнер цивилизован. Россия попросту растоптала эти понятия. У нее уйдет очень много времени на то, чтобы восстановить их. Я не знаю, кто смог бы их восстановить, пока Владимир Путин остается президентом. Это простые вещи, которые затрудняют дипломатические отношения страны. Цветы, свечи, детские игрушки и скорбь. К посольствам Нидерландов и Малайзии не иссякает поток украинцев. Они приходят выразить свои соболезнования погибшим в страшной авиакатастрофе. Была там и Екатерина Доброгорская. Украинцы со слезами на глазах несут к посольству Нидерландов цветы, свечи, детские игрушки. Говорят, катастрофа никого не может оставить равнодушным. Потому что я искренне соболезную родным погибшим. Потому что это ужасно, это страшно, это недопустимо. Я прошу остановить это. Между букетами цветов импровизированные плакаты «Россия, остановись!» и «Путин – убийца». Люди уверены, теперь идет война не только между двумя странами-соседями. Это война России со всем миром. Мы знаем виноватцев, это Путин, который, я не считаю, что Россия вся разделяет, и обвинять о том надо всю Россию. Это а Кремль, это а олигархи, это а те, которые клан Путина, вот, которые считают, что им все позволено, что они могут решать судьбы людей. Это уже понятно, что эта война совсем не Украина и Россия, а это война Путина против, наверное, всего цивилизованного мира, против демократии, свободы. В этой трагедии виноваты люди, для которых не ценен человек. Люди, которые могут спокойно жертвовать жизнями людей ради каких-то своих интересов, какой-то власти, каких-то своих желаний. Я думаю, ну, мы все знаем, о ком я сейчас говорю. У посольств украинцы единогласно говорят, США, Европа, Азия, весь мир должен наконец подняться, чтобы остановить агрессора. Иначе это может обернуться еще большими человеческими жертвами. Жесткие санкции. Экономические, политические, военные. По крайней мере, я не думаю, что кто-то может подать руку Путину после этого случая. Если этот человек найдется, ну, это будет еще более печально. Переговорный процесс, это, этого недостаточно, этого мало. Введение экономических санкций секторальных и диалог на уровне ООН, на уровне миротворческих миссий на Востоке. Екатерина Доброгорская, Владимир Настарчук, БТБ. Россия причастна к падению украинского Су-25. По информации СНБО, 16 июля 18.55 военная разведка Украины зафиксировала факт боевого применения самолета вооруженных сил Российской Федерации против самолета Су-25 воздушных сил Украины в районе населенного пункта Авросиевка. Пилот МиГ-29 во время полета на протяжении 5-7 минут получал наводку с командного пункта. Российский истребитель применил один ракетный удар класса «Воздух-воздух» по украинскому самолету. Лысенко отметил, что благодаря профессиональным действиям украинского пилота удалось избежать прямого попадания. Су-25 был частично поврежден, но его удалось посадить. У период с 18.48 по в период с 18.48 по 19.49 по киевскому времени наземный пункт управления авиацией Вооруженных сил Российской Федерации позывным «Рапира» осуществлял наводку российского самолета МиГ-29, позывной летчика 221 для уничтожения воздушной цели на территории Украины. У нас есть доказательства того, как проводились переговоры с российским пилотом.

Аэропорт Луганска разблокирован под контролем украинских военных юго-восточная часть города. Также подразделения сил АТО вошли в аэропорт Донецк. Наступательные действия ведутся в районе городов Лисичанск и Северодонецк. Национальная гвардия при поддержке артиллерии вооруженных сил Украины заблокировала важный транспортный узел Донбасса, который является ключевым на востоке Украины. Вооруженные силы продолжают освобождение населенных пунктов Украины от группировок боевиков, отмечают в пресс-службе. Жители Донецка не поддерживают сепаратистов и требуют от них покинуть город. Группа женщин встретилась с так называемым народным губернатором, самопровозглашенной ДНР Губаревым. На видео, размещенном в интернете, видно, как жительница Донецка призывает боевиков уйти из миллионного города и просит их не делать жители заложниками в войне. Говорит, что даже те, кто голосовал за ДНР, теперь не поддерживают их. На что Павел Губарев отвечает, что им некуда бежать и предлагает женщине самому мой выехать из города. Если я не войну, я да. И мы хотим Почему? жить мирно. и для этого и сделайте хотим жить первый шаг. Сделайте. Будьте внутренне. Выйдете, уйдите, вы шаг. Идите, уйдите да. освободите миллионы город. Не сделайте нас заложниками. Нам бежать некуда. Поэтому мы должны с вами погибнуть. Что вы делаете с народом? Народ, понимаете, мы голосовали раньше за вас, а теперь все против вас. Национальный банк Украины делает шаги, направленные на развитие в Украине ликвидного рынка государственных ценных бумаг. В частности, на тендере по поддержке ликвидности 16 июля регулятор выдал кредитов рефинансирования на общую сумму более 5 миллиардов гривен по 14,25% годовых срок 3 месяца. Всего рефинансирования на таких условиях получил 21 банк. По словам главы НБУ Валерия Гонтарева, соответствующий тендер проводили без ограничения суммы. Необходимый объем ресурса мог получить любой банк, владеющий государственными ценными бумагами. Именно это условие, отметила Валерия Гонтарева, и является существенным шагом к развитию рынка капитала в Украине процентный на 90 дней без ограничения суммы. Поэтому любой, кто имеет государственные ценные бумаги, мог прийти на тендер и в полном объеме купить то, что столько ресурсов, сколько ему надо на срок 90 дней. И это на самом деле наш первый шаг к тому, что мы начнем очень активно развивать капитальные рынки. рынки первым нашим шагом к развитию рынков капитала в стране это полностью абсолютно ликвидный рынок государственных бумаг. Поэтому это наш первый шаг. То есть ставка теперь начинает в стране что-то значить. Вот. Дальше будет весь инструментарий. Вы этого очень скоро увидите, какой будет инструментарий Национального банка. И рынок КВГЗ как приоритет по развитию рынка капитала. Только после того, когда мы построим полностью ликвидный рынок государственных бумаг, мы будем передвигаться в следующий сектор. Ну а далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Евросоюз опубликует новые критерии санкций по Украине против лиц и компаний, в том числе из Российской Федерации. После этого будет продолжена работа над составлением перечня лиц и компаний, которые попадут в новый санкционный список. В Австралии день трауров в связи с крушением Boeing 777 малайзийских авиалиний в Украине. Австралия потеряла в катастрофе 27 своих граждан. Кроме того, в Сиднее состоится встреча министров торговли стран большой двадцатки. Будут обсуждать вопросы мировой торговли и защитной пошлины. С казахстанского Байконура запустят ракету-носитель с четвертым биологическим спутником «Фотон-М». В двухмесячный космический полет вокруг Земли отправятся пять киконов, мухи-дрозофилы, микроорганизмы и семена высших растений.